Расул Гамзатов, «Слова о матери». Трудно жить, навеки мать утратив. Нет счастливее нас, чья мать жива. Именем моих погибших братьев вдумайтесь, молю, в мои слова. Как бы ни манил вас бег событий, как ни влёк бы свой водоворот, пуще глазом маму берегите от обид, от тягот и забот. Боль за сыновей подобна мелу, выбелить ей косы до бела. Если даже сердце очерствело, дайте маме капельку тепла. Если сердцем стали вы суровы, будьте, дети, ласковее с ней. Берегите мать от слова слова. Знайте, дети ранят всех больней. Если ваши матери устали, добрый отдых вы им дать должны. Берегите их от черных шалей, берегите женщин от войны. Мать умрет и не изгладит шрамы, мать умрет и боли не унять. Заклинаю, берегите маму, дети мира, берегите мать.